Ночной костер под августовским небом, неисчислимы звездные миры, и где-то там, где я так остро не был, горят навстречу звездные костры. Они свои протягивают искры, зовут к ним причаститься и меня. Насколько нужно быть простым и чистым, чтоб стать частицей этого огня? Предгорье, суровые плиты, сосновые стебли до звезд, а ты, муравей неоткрытый, их медленный слушаешь рост. Ты слышишь, смолистая кожа мала беспокойным стволам, и отзвуком в каменной дрожи вселенские колокола. А ты, муравейник оставив, подслушал их древнюю жизнь. Светает, но звезды не тают, а тают долин миражи.